Пару лет назад, в самый обычный трудовой день, в промышленном районе прогремел громкий взрыв. Он был такой силы, что грохот от него прокатился по округе, словно раскатистый удар грома в безоблачном небе. Взрыв случился в одном из цехов давно работавшего завода, который все считали безопасным и надежным. Никто не мог предположить, что рабочее утро станет началом кошмара. Уже через несколько минут небо затянуло плотной, черной пеленой дыма, а над корпусом взвелись языки пламени. Огонь стремился с пугающей быстротой, поглощая сначала само производственное здание, а затем и все вокруг. Полыхали деревянные перегородки, раскалялись металлические балки, и вскоре огонь переметнулся на жилые строения, находившиеся всего в 2 кварталах от завода. Местные жители сперва не могли поверить увиденному. Казалось, это страшный сон или кадры из фильма. Но очень скоро всем стало ясно, нужно бежать. Люди в ужасе выскакивали из домов, забирая с собой лишь самое ценное — документы, сбережения, украшения, небольшие сумки с вещами. Кто-то кричал, кто-то пытался дозвониться до пожарных или предупредить соседей. Детский плач, лай псов, вой сирен, треск пожираемого огня — все смешалось в жуткое бедствие. Среди этих людей был один мужчина, средних лет, с утомленным, но твердым взглядом. Он жил один в небольшом домике с аккуратным двориком, где проводил время со своими питомцами, доброй и умной собакой по кличке Герда и крошечным котенком, которого они недавно приютили с улицы. Котенок был шустрым, пугливым и с первых же дней подружился с Гердой. Они спали вместе, ели из одной миски и целыми днями резвились во дворе. Когда мужчина осознал, что огонь надвигается слишком стремительно, он, как и все, стал спешно собирать самое необходимое. Он подозвал собаку, распахнул калитку и выпустил ее, будучи уверен, что та, как обычно, побежит следом. Но Герда повела себя иначе. Она застыла на мгновение, втянула воздух носом, будто что-то поняла, и в следующий миг развернулась и с громким лаем помчалась обратно в дом, прямо в клубы дыма и стену пламени. «Герда!» — вскрикнул мужчина, охваченный ужасом. «Вернись!» Но собака не обернулась. Она скрылась за дверным проемом, который уже начинал гореть. Мужчина замер. Он не знал, что делать. Инстинкт самосохранения твердил: идти за собакой — верная гибель. Пламя уже охватило часть крыши, и с каждой секундой дом превращался в смертельную ловушку. И все же он не мог просто уйти. Он стоял у ворот, оглядываясь и надеясь на чудо, отчаянно вглядываясь в дымящиеся очертания своего жилища. Секунды тянулись, как часы. Он готовился к самому худшему, но вдруг воздух словно дрогнул. Из объятого пламенем дома выскочила знакомая фигура. Это была Герда. Собака бежала неуверенно, но целеустремленно. Из ее пасти свисал комочек шерсти, живой. Это был тот самый котенок. Герда держала его бережно, но крепко, как мать держит своего детеныша. Она пробежала несколько метров и остановилась возле хозяина, тяжело дыша, кашляя и прижимая уши. Мужчина опустился на колени. По его щекам текли слезы от облегчения, от пережитого страха, от невероятной гордости. Котенок был жив. Напуган, дрожал, но жив. Выяснилось, что котенок забился в самый дальний угол дома, под кресло или за шкаф, туда, где чувствовал себя в безопасности. В суматохе и спешке его не разглядели. Но Герда почуяла. Она не могла уйти, зная, что ее маленький друг остался внутри. История этой дружбы началась без громких слов. Когда мужчина подобрал на улице беспризорного котенка той осенью, тот был грязным, исхудавшим, с больными глазками. Герда сперва сторонилась его, но вскоре проявила интерес. Она начала приносить ему кусочки корма, вылизывала его шерстку, уступала свою подстилку. Через несколько дней они стали неразлучны. Их дружба была настоящей, безмолвной, искренней, сильной. Котенок ходил за Гердой по пятам. Иногда взбирался ей на спину,
иногда прятался под брюхом, если слышал громкие звуки. А Герда, как старшая сестра, оберегала, терпела шалости и ни разу не обидела малыша. Эти двое стали живым примером того, как разные существа могут быть родными душами. Пожар бушевал еще несколько часов. Многие дома сгорели дотла. Людей временно разместили в местной школе, которую открыли как пункт для эвакуированных. В этот приют пришел и тот мужчина с Гердой и котенком. Ему выделили место в спортзале. Он расстелил одеяло, поставил рядом еду и воду. Герда лежала, уставшая, но спокойная. Котенок, несмотря на пережитый стресс, свернулся клубком, прижавшись к боку своей спасительницы. Вокруг слышались разговоры, кто-то сетовал на утрату имущества, кто-то оплакивал дом, кто-то просто молчал. Но все, кто видел, как собака спасла котенка, были потрясены. Люди подходили к мужчине, гладили Герду, говорили: «Герой, умница, вот это преданность». А он лишь улыбался сквозь усталость и говорил: «Она не просто собака. Она мой друг». С тех пор прошло немало лет. Мужчина построил дом заново, на том же месте, где стоял прежний. Сначала пришлось жить в вагончике, потом снимать жилье, но он знал, обязательно вернется туда, где все началось. Герда постарела, шерсть на морде поседела, движения стали размереннее. Котенок вырос, превратился в красивого пушистого кота. Они по-прежнему были вместе, спали на одном коврике, играли на травке, встречали хозяина у калитки. Каждый вечер, проходя мимо, соседи узнавали их, вспоминая ту самую историю, облетевшую весь город. Они писали в местной прессе, рассказывали в новостных сводках. Школьники рисовали рисунки, посвященные отважной собаке. Но мужчина не гнался за славой. Для него это была не сенсация, это была сама жизнь. Он никогда не забудет тот взгляд, которым Герда посмотрела на него перед тем, как броситься в пылающий дом. В нем не было страха, только решимость и любовь. Героизм — это не только подвиги в великих битвах. Настоящий героизм рождается в сердце, в тот самый миг, когда выбираешь не себя, а другого. Когда идешь навстречу опасности не ради славы, а потому что не можешь поступить иначе. Потому что любишь. Герда не знала слова «герой». Она не думала, что совершает нечто великое. Она просто спасала друга. Для нее это было так же естественно, как дышать. Эта история сохранилась в памяти не только жителей того района, но и всех, кто о ней узнал. Потому что она напоминает нам: доброта, верность и любовь — не пустые слова. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!